Разговор прерывает свинец. Знать терпению приходит конец. Вместо веских осмысленных слов будет кровь, милый мой, будет кровь. На земле это было не раз, и на том берегу, и у нас. Просто мы, что на Бога пенять, не хотели друг друга понять. Что случилось с тобой, милый друг? Как скосил тебя этот недуг? Кто вдолбил в твою голову бзик, что не мил тебе русский язык? Что добытая дедом в боях та победа теперь не твоя? И растаял в безвестности след от 300 вместе прожитых лет. Как же можно себя разлагать, чтобы в Одессе безвинных сжигать? Кто отдал тебе этот приказ? Разбомбить непокорный Донбасс? Даже если ты не виноват, там был сын или друг или брат, обязательно кто-нибудь был, только ты их не остановил. Ожиданиям твоим вопреки твою землю порвут на куски. Так тобой украденный Крым вновь уплыл к берегам дорогим, а сегодня в полуденный час от тебя уплывает Донбасс. Не рычи, будто пойманный зверь, это только начало, поверь. Будет честный и праведный суд, твои внуки тебя проклянут. Спросишь ты, а меня-то за что? Вот за то, милый друг, вот за то.